Здравствуйте, дорогие друзья! Я продолжаю вас знакомить с германской новой медициной, с интересными и очень познавательными фактами и практическими реализациями. И сегодня я хочу поговорить на тему кашля. Эта тема очень распространена сейчас. Я прям кругом вижу, что люди кашляют, хотя давно уже, как они считают, выздоровели или вообще практически не болели, а кашель постоянно непроходящий какой-то их беспокоит. Итак, что же германская новая медицина говорит по поводу кашля? И она это объясняет территориальным конфликтом или конфликтом территориальной агрессии. И сам кашель сопровождает уже стадию выздоровления. То есть это когда уже конфликт разрешился и горлышко заживает, начинается кашель. Как же это происходит? Сначала расскажу на примере животного мира, потому что мы все живем по единым биологическим законам, и хоть мы не позволяем себе делать так, как делают животные, но процессы биологически протекают у нас приблизительно те же самые. Итак, возьмем собака, которая охраняет дом, и кто-то вдруг проходит мимо ворот или, не дай бог, заходит почти в ворота, или там стучится какой-то незнакомый, или человек, или другое животное, то собака сразу начинает лаять. Она таким образом обозначает свою территорию, она дает тому, кто подходит на ее территорию, понять, что она тут есть, и она территорию-то охраняет. И в этот момент, когда она лает, у нее для того, чтобы лай был более интенсивным, более громким, более сильным и уверенным, тело помогает через то, что она истончает ткань, там такой плоскоклеточный эпителий покрывает наше горлышко, и вот он истончается, делается тоньше, и, соответственно, само горло, этот воздух, где может проходить, он расширяется, этот проход, для того, чтобы больше можно было, больше воздуха и сильнее кашлять, то есть сама ткань, покрывающая горлышко, она становится тоньше, и собака максимально громко может гавкать. Потом, когда она уже отлаяла, когда все прошло, она отпугнула этого человека или животного, все успокоилось, горлышко начинает заживать. И момент, когда оно заживает, так же у человека. Конечно, мы не лаем ни на кого, но иногда хочется. То есть, когда мы чувствуем какую-то захват территории по отношению к нам, а мы можем территорией считать все, что угодно. Это может быть и наша квартира, или наше рабочее место, или наша жена, или ребенок, или наше тело. То есть мы можем воспринимать нашей территории любую вещь, которая в нашем сознании ассоциируется с нашей территорией. И когда на нашу территорию заходит враг, нам хочется на него погавкать. И хоть мы и не гавкаем, но тело реагирует на наше желание, на наш этот импульс в голове. И оно начинает сразу клетки плоскоклеточного эпителия, которые покрывают слизистую горлышко, она начинает истончаться. Потом, когда мы уже отпустили эту ситуацию, они начинают заживать и покрываются такой тоненькой пленочкой заживательной. Это работают микроорганизмы. И эти микроорганизмы, когда работают, и пленочка это покрывается, такой эпителиальная называется пленочка, она немножко щекотит. Она щекотит и вызывает у нас этот эффект, что мы хотим ее откашлять. Бывает это очень сильно, когда у нас мы очень сильно горлом хотели погавкать, и у нас тогда более сильнее должно восстанавливаться, оно может какой-то мокротой восстанавливаться. Это прям эти кусочки, это пленочки мы тогда отхаркиваем, выплевываем, откашливаем. Или может быть это такой легкий кашель, чуть-чуть, просто там чуть-чуть такое ощущение, такое дрожание в горлышке, такое щекотание, и мы тогда просто подкашливаем, так хотим прочистить горлышко. Это просто мы чувствуем эту пленочку, и это такая рефлекторная у нас реакция происходит. То есть это уже процесс выздоровления, когда уже все, на самом деле, все страшное, враг побежден, повержен, и мы выздоравливаем.
Поэтому этого бояться не надо просто спокойненько смягчать горлышко теплыми напиточками, стараться его беречь, много и громко не разговаривать во время восстановления. Желательно вообще как бы молчать, отдыхать, для того, чтобы горлышко быстрее вылечилось. Еще такой вопрос, почему же этот бывает кашель продолжается долго, или там чуть-чуть затухает, а потом вроде бы как уже ты как бы не болеешь, а он опять периодически возникает. Это значит, что мы возвращаемся, наступаем на те же самые грабли, то есть на германской новой медицине их называют треки. То есть те события, которые вызвали простуду первый раз и кашель, а потом мы их опять где-то похожая ситуация с нами. Складывается опять как это кто-то какой-то тот же самый враг приходит на нашу территорию, и мы опять начинаем как бы хотеть на него сначала накричать, а потом у нас горло восстанавливается кашлем. И если брать ситуацию с модной болезнью, которая сейчас очень модная, то нас же пугают с любых экранов, телевидения, газет, нам пугают, что это враг номер один, и он реально покушается на ваше тело. Он может передаться через слюну, на вас кто-то может чихнуть, плюнуть там случайно, или там через какие-то общие предметы общего пользования как-то оно передастся. И мы воспринимаем, кто-то из нас воспринимает этот так называемый вирус как врага. И поэтому мы можем и заболеть реально, то есть у нас проявятся многочисленные симптомы, не только кашель, что-то еще другое. Например, когда мы первый раз столкнулись с возможностью заражения или даже заразились, просто восприняли эту ситуацию как заразную какую-то, кто-то там проходил мимо и чихнул на нас, и мы так прониклись, что потом заболели именно, потому что мы думали, что вирус в нас проник. И потом каждый раз, когда мы будем просто слышать про то, что кто-то еще заболел, особенно там близкие с тем, с кем мы контактируем, или с телевидения опять нам скажут, что там очередная там модификация этого вируса, которая все равно поражает тех, кто переболел, и даже если мы сделали там прививку против этого, все равно оно может нас как бы поразить. И мы уже просто от одной мысли это потому что у нас уже нейронная связь в голове создалась, что вот это вирус равно болезнь. И мы уже реагируем на него через то, что это как бы покушение идет на наше тело, на нашу территорию, которую мы считаем своей, это телом. И опять этот враг пришел, и опять он наступает. И этот кашель может возобновляться уже как аллергический. Как аллергический, потому что у нас это уже прописано. И если бы сейчас эта модная болезнь ушла, очень у многих бы кашель бы пропал, потому что не было бы уже этого возбудителя постоянного, напоминания об этой болезни. А так как он постоянно еще муссируется в средствах массовой информации, и мы о нем помним, мы его встречаем везде, сплошь и рядом, поэтому вот этот кашель после модной болезни может долго оставаться именно по вот этой причине. И уже одно то, что вы поверите в то, что я сказала, и осознаете это, уже может вам помочь избавиться от этого кашля. Я вам желаю удачи, здоровья и до новых встреч.